Военная линия, здравствуйте. Алло, здравствуйте. А, мы вас беспокоим из правого сектора. Мы хотели просто поболтать. Вы как, настроены вообще на разговор или нет? Или вы заняты, возможно? Какой вопрос у вас? Как у вас вообще дела? Как себя чувствуете? Ну, так, нормально. Да? Да, а если потому... бы еще не бомбили, было бы вообще замечательно. А кто бомбит? Ну, как кто? Ну, вы ж... Не, ну у правого сектора самолетов нету, увы. Пока что, по крайней мере. Пока что ну, Америка даст, да? Ну, я вообще сам из Мариуполя. Ну, вы... В Киеве, полуодика где-то так. Только уже здесь, у меня есть один друг американец, конечно. Но он обычный ну. он очень обычный человек и ничего нам не давал. Он, да -да. Говорит, вы, говорите, там, вы говорите, там Америка <coughs> всякое такое. Не, ну, у нас, конечно, да, помощь, идет, помощь идет со всей Европы, и с Англии, и с Америки. Ну какая помощь? Это обычно диаспора собирает, покупает и отправляет нам посылки. Не понимаете, вот. мы никого не мы никого не бомбили, просто перед нами есть задача сохранить территориальную целостность, и мы за это я боремся. Я вижу, как вы сохраняете территориальную ценность, что вообще уже ничего не работает, ни шахты. Зачем в Славянск было заселять людей из Ивано-Франковска, они что, заработали эти квартиры или что? Ну, я, я кстати, знаю, такой конфликт вышел, я не вижу у нее вообще. Мы вообще мирный народ который любит свою родину, который любит свой язык родной, но никак не украинский. По украинскому языку можно заполнять какие-то бумажки, да, которые мы и раньше заполняли. Но, но уже но уже так сказали, что нам нужно и общаться по-украински. Ну извините, мы за свою целостность. <связь> а а это, если это, бы это. А если бы вам сказали на территории, как там, Западной Украины, да, чтобы вы общались на американском я, я, я из Мариуполя, я, я из Мариуполя сам. Нет, вот если бы вам сказали, да, в Мариуполе общайтесь на, на американском, вы пообщались? И сказали, а вот, что -то вот, -то, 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 только Только общаетесь в туалете, например, на своем русском, да, и все, например. Если вы а, Если что Конечно, говорили. Я, я честно, я такого не знаю, я в Киеве спокойно общаюсь на русском языке. Я вообще Но, как, а, зачем? а зачем? А зачем надо общаюсь? было тогда в Донецке говорить, чтобы мы общались на украинском даже на улице? Ну я, я, честно, я таком ни, ни разу не слышал Тут у, Ну у нас вот, я не, не знаю, не почему вы не слышите, вот видите, тогда почему идет такая война? Потому что киевские власти сказали нам такое, а мы должны что? И в задницу целовать и все терпеть? Конечно, конечно, кон, кон, конечно нет. Но почему нам не сказали? Только получается, вас заставили на Украине Я, не, я Но... не знаю, почему вам ничего не говорят я как вот, насколько я знаю из того что я видел лично может мое мнение неправильное то в донецке просто резко после революции вышли люди с автоматами и начали захватывать административные здания ну правильно ли слушайте вот представьте такая ситуация если вот просто мы пойдем дальше и дальше что потом запоете у нас у нас армия, армия у нас армия со всего мира формируется ну, даже, даже с Америки, даже вот с Европы, вот представьте себе. А вы бы хотели бы, чтобы, ну, как бы, ДНР взяла власть и в Западной Украине? Но это будет Новороссия, это не будет ДНР. Я понял, но это будет Новороссия, но вся Украина станет Новороссией, то есть вы как бы за это? Вся Украина еще неизвестна, как бы. Ну, в общем, как я понял, основная проблема именно в языке. Язык, конечно, вы знаете, сколько коррупции вообще существует? А сколько у вас коррупции существует в Мариуполе, если вот, вот так вот. Но да? коррупция сейчас везде мы с ней стараемся бороться. Мы сейчас вот. занимаемся тем, что сейчас вот именно с чиновниками, продажными, очень сильно борется. Mm -hmm. mm -hmm. Ну, вы, вы, вы сами, наверное, в курсе. Собственно, знаете, я аж такой очень хороший дядька. Детей не, детей не кушает, честно. Замечен не было, в не кушает? Детей, детей а нет. Этот... Как его, Ля Ляшко, Ляшко, как, Ой, ну, нормально нет, с детьми у него, нет, все Ляшко, Ну, это как бы, ну скажем так, Ляшко это украинский политический клоун. Ну, это, такого, вы, да. вы даже это признаете, да? То, что Ляшко клоун, конечно, честно сказать, я и довольно плохо отношусь к нашему нынешнему президенту, к Порошенко. Плохо. За да? его, за, за его мягкотелость. Нам нужен От... сейчас человек более сильный. Вам вот, нужен ярость, да, который будет покровить и... Да, я вот нормально как, как вы будете вот сейчас брать Донецк? Вот, интересно, вы же будете покровить и пока вот просто все не, а, не перестреляете. А, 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 а если ДНР сложит оружие, то будет все спокойно, ну, не будет никто стрелять. и тогда будет все хорошо. Вы будет, думаете, что, говорить, что но... будет все спокойно, если ДНР сложит оружие, да вы здесь всех понасилуете, поперестреляете, Вы че? Ну а почему в Киеве никого не, не, не насилуют, в Харькове никого не насилуют, в Мариуполе никого не изнасилуют? Да мы знаем, и не... сколько людей поехало или в Киев, или еще куда-то, что и поиздевались над ними очень Но... замечательно. Смотрите, когда мы город освободили, родной, Мариуполь, то никого не расстреляли. Как-то У -у -у. так. У меня а потом, покрыт, а потом думаю... жить в страхе, да, особенно вот девушкам, да, которые за ДНР, да, и как бы что им потом делать? Ну так ведь он услышал закон. сразу, Нет, брать пистолет. Всем... Ну то есть если проблема только в языке, ну я ее не вижу. Реально, не вижу этой проблемы. Ну вы знаете, вот. как бы я просто правому сектору не верю вообще. Нет, ну это, это, это ваше право, я, честно, я очень обычный парень, говорю на русском. Кстати, ну вот просто хотят с вами поговорить. Поговорите, пожалуйста. Да, конечно. Здравствуйте. Здравствуйте. Гости дорогие, мы сюда никого не звали. Вы почему-то вдруг решили нам прийти и указать, на каком языке нам думал. Э, нет, я, я, значит, насчет языка я уже вопрос обсудил с вашей коллегой. Мы так сошлись, во мне ну, Мы на своей земле, вот вы с Мариуполя. Это все равно, что я к вам в гости приду, скажу так все, до свидания. Я буду защищать непонятно кого, но вы ну, на чужой земле. А а кто, кто ну, а кто взял в руки оружие в Донецке? Первый, вот, на ваше мнение. Кто начал стрельбу в Донецке вообще? Стрельбы в небо, все началось с Майдана, понимаете? То есть, то есть на, начался Майдан, он закончился, потом зашли украинские войска и начали Но всех Вы вдруг убивать. решили пойти на Юго-Восток, то а что вам Юго-Восток? Он все равно никогда его не взять, ребята. Да, то есть, старики, по вашему мнению, получается так, что жил в себе мирный город Донецк, произошел Майдан, и этот Майдан сел на танки и пошел убивать людей в Донецк. Я не знаю, не хочу сейчас это, извините, словесным поносом... Ну, то есть вы, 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 просто... вы не знаете, почему пришли украинские войска? На нашей войска, земле конечно. вас не будет никогда, на всего дома. Но я, я из Донецкой области, я на своей земле, у меня там, ну, дом мой, все дела, я там, на своей земле.